Сергей Александрович Есенин. Дед. С сухлым войлоком постежком разрыхлел в траве помет. Угумен крепейным брошком липнет муж и хоровод. Старый дед, согнувши спину, чистит вытоптанный ток и поддонную мекину загребает в уголок. Щурясь к облачному глазу, подсекает он лопух, роет скряпкою по пазу от дождей обходный круг. Черепки в огне червонца, дед, как в жамковой слюде, и играет зайчик солнца в рыжеватой бороде.